Просто дело в том, что у меня были э, не только одна собака. У меня такая очень интересная история, когда я приехал сюда в Украину, ну, не знаю, может, потому что ну, нехватка родителей, нехватка всего. У меня, э, у меня просто с детства вели очень много животных. Понятно, что я за ними ухаживал, как мама всегда говорила, ухаживал не любил, всегда там мама и папа всегда это делали, но вы не представляете, сколько у меня животных вели. Ребята, у меня была, я везянка, у меня просто такой, ну, частный дом был, ну, большая территория. У меня была э, я везянка, у меня вели олени, которые э, мы э, ездили с папой на даче и видели маленькую оленя, типа тогда вела модно бемби, знаете, такие, которые с белым с пятником. И мы увидели, это Венесуэла же, это такая джунгли, поэтому там много животных есть, и у меня дома вели олени, и овязяне, и собаки, и кошки, и черепахи, и я люблю очень цыплятах вот таких разноцветных, которые всегда... И у меня очень много всего этого было с детства, это, насколько я помню. Когда я приехал сюда, я сразу захотел купить себе собаку. И я купил себе шарпи, но у меня девочка была, и она родила. И вы не представляете, у меня была одна квартира, в которой было 6 собак которые я не знал, что с ними делать, потому что ну, она родилась, и очень круто, и очень классно. И что вы представляете? Я поехал на рынок и продавал просто собак каждый выходный, потому что у меня собаки уже настолько большие, у меня не было времени заниматься ими. И после этого я понимал, что большая собака не нужна. Я, ну, как бы, она к сожалению, она умерла, но ну, от старости. И после этого, я, как вы бы, правитель себе, Энрике, я думаю, больше собака больше не, не буду. Я понимаю, что прошел месяц, я вообще не могу, мне не хватало. Вот реально вот это внимание, когда ты приходишь домой, тебя встречают радостны, э, ну как бы Несмотря на то, в каком ты состоянии приходишь домой, уставший, злой, не злой, эта собака, как только ты увидишь, ты полностью меняешь свою, свой мир, да, который ты прожил э, ну, этого дня. И очень хочу, но, к сожалению, я понимаю, что Энрике, вот мне так повезло с Энрике, потому что он такой самостоятельный, он не представляет, он мне тапочки приносит, он э, сам убирает, все, все делает. Вот реально, настолько собака, вот она меня прекрасно чувствует, понимает, она вот... После Энрики, я даже не знаю, хочу ли я другой собак или нет, у меня просто, к сожалению, не настолько времени. Если первая была девочка, то второй горький опыт сказал, <сёк> щенков не надо, да, продавать да. не хочу. <сёк> это точно. Но что касается вот вашего приюта, это точно, что очень мало людей, в том числе и я, ну, до этого, до, до данного вот этапа, я не знал, что существует таких приютов именно в Украине. И это очень хорошо, потому что есть такие семьи, которые э, не могут себе позволить э, купить дорогие собака, за со несколько тысяч долларов, как все... Э звезды это все можем позволить, потому что все хотят маленькую, красивую, уютную собаку, мы прекрасно понимаем, тем меньше собака, тем дороже она стоит, знаете. А есть такие малообеспеченные люди, которые они хотят, потому что даже моя собака, когда я езжу по гастролям, она у меня бывает у моих друзей, и в том числе у моей прекрасной администрации, ну, как бы студии, есть маленькая девочка, которая, она просто вот всегда вот ждет эту собаку. Как только я сказал, что есть такие, существуют такие приюты, в которые я если поедем с ней, я просто она будет такая счастлива, что она готова сделать все для, для этих животных, поэтому э, спа, спасибо большое, что благодаря вам и благодаря в том числе вам, что ну, есть возможность узнать, что есть побольше таких мест, у нас вообще в Украине есть таких мест, которые э, готовы приютить э, животных. Спасибо.